Праздничный концерт на Театральной площади начали с истории. Анапчанам и гостям курорта рассказали, как и чем живет Институт береговой охраны ФСБ России. Масштабную концертную программу подготовили солисты и коллективы вуза, а также творческие коллективы Анапы. В песнях и танцах прославляли морскую романтику, черноморские волны, легендарный российский флот. Конечно, как же без легендарного яблочка? Всем любимые и такие душевные песни «Бескозырка», «Море-море» и черноморский гимн «Прощание славянки». Вспоминали тех, кто сложил головы за Отечество, курсантам желали легкой службы, чествовали ветеранов флота. И, конечно, равнение на сине-белое знамя, которое уже многие века заставляет сердце российских моряков биться чаще.